театр из аристократов, миленьких подруг и ванильных ребяток. Они считают, что ты ангел, но все это вата. Внутри тебя вулкан, и я просто взорву твой кратер. Выкинь маску, детка, покажи свое лицо. Милая принцесса, но в душе ты тушишь огонь. Борешься со своей темной стороной, но все усилия на ноль, когда ты со мной. Ведь твои нижние такое лишнее, твои нежные глаза, как небо чистое, твои дьяволы в душе за милым личиком нашептали мне.